Здравствуйте, мои дорогие. Летит весточка. Открывайте двери. Открывайте двери, мои дорогие. Либо форточку. Вести летят. Вести летят. Путник какой-то дорогу выбрал. Идет. Идет. Ответственность на себя хочет взять. Смотри. Долго ты его не видела. Что-то с ним было. Невероятные какие-то остановки в жизни. Не очень приятные, я вам скажу. И вот он летит. Туз жезлов. Летит, мчится. Ты об этом даже не догадываешься, но я тебе рассказываю, как проводник. Взаимная любовь у вас. И, возможно, семейные отношения. А ты с прошлым рассталась только-только с сердцем разбитым. И поехала к своему счастью, благополучию, удаче.